Мысли приходят обрывками, поэтому я даже себе склерозник прямо сейчас вот написала. Я в определенный момент почувствовала, что я, наверное, не ценю своего участия здесь. Вот представьте себе, если раньше ко мне подходили и говорили, там, допустим, ваши документы, так. Не ношу я с собой документы, но я вам сейчас принесу. И тут совершенно за бесплатно выходит э, юрист и учит меня, что вообще-то я должна у милиционера потребовать удостоверение. Я имею право долго и, ну, как бы, пока я не пойму, как фамилия, имя, отчество, записать, проверить. Э, то есть представьте себе, из нас воспитывает личность. Потом взять э, тех, которые приходят и нам растолковывают законы, которые где-то они прочитали, э, э, ну, в общем, у меня там, допустим, не было времени это и э, еще я тут заметила ну как э, я здесь не первый день подходят новые люди Скорее всего, из любопытства часто обращаются. «А чего вы тут стоите?» Ну, вот недавно разговаривала с женщиной, она говорит, «Так цеж бандери, цеж сволочи, треба их гнать». Причем э, она делает этот вывод из того, что люди разговаривают на украинском языке. «А в мене зять бандеревец, я его выгнала». То есть вы представляете, насколько люди неинформированы. То есть она делает э, вывод о Майдане, исходя из того, что ее взять за падение э, плохой человек. Сейчас еще. По поводу информированности. Вот здесь часто говорят, прочитайте такую-то книгу, посмотрите такой-то фильм. Я посмотрела фильм Больше чем сила по поводу религии и по поводу страха. Скажем так, вот когда-то маленький еврейский народ впал в серьезную зависимость от Египта. 400 лет по ним топтались. Ну, в общем, послали Моисея, сказали, что, ребята, Бог создал нас свободными, давайте отсюда как-то выбираться. Потом, вспоминайте, есть столетняя война во Франции. 116 лет туда-сюда ходят англичане, топчут французов. Они сопротивлялись с помощью военных действий 116 лет. Ни фига почти не вышло. Приходит э, Жанна Дарк, и тут начинается очень интересно, когда король ей уже полностью отдал войско, стоит рядом генерал, она идет по войску, смотрит туда-сюда, направо, налево и говорит, значит, так, генерал, мои требования, как главнокомандующего, убрать проституток, убрать э, вино. Ну так на нее смотрит снисходительно, ну бывает и хуже, ну дурочка. Она говорит, да, и еще два раза в день будет место. Он говорит, вы с ума сошли Она говорит, генерал, и вы тоже. И представьте себе, два раза в день у них было место. Очень быстро французский народ добился своей э, независимости. Э, ну, Индия это понятно. Э, по поводу Польши тоже смотрела в этом фильме. Как-то так они даже буквально за несколько месяцев очень быстро... Бились своих требований В то время, когда было у них военное положение На улице стояли танки И вообще Советский Союз грозился, так сказать Вторгнуться в Польшу Если они сами не смогут решить свои проблемы Рассказываю об этом мужу ну, И как-то вот говорю Ну вот там я так не сильно увидела м -м, Религию он говорит, ты что, с ума сошла? Говорит, в 1984 году у нас был преподаватель по философии, так вот он рассказывал. Он был неплохой преподаватель, его по обмену опытом послали в Польшу. Он пришел, сидит аудитория достаточно ну, многочисленная и он знакомится с ней, ему задают вопрос, а вы в Бога верите? Он говорит, нет, ну что вы, я атеист. Вся аудитория встает и уходит. Вы можете себе это представить? Поэтому по поводу религии, по поводу вот этих вот молебнов, мы, скажем так, мы мирная демонстрация в поддержку всего того, чего добивается народ от того, что мы значит, будем там, ну я не знаю, что делать. Вот все спрашивают, что делать, что делать. Я считаю, что отдельно было предложение создавать документы, подписывать. И, конечно же, молиться. Тут вот недавно было предложение два раза в день. По-моему, в три и в двадцать два. Общая молитва, ребята, это так работает. Пожалуйста, я вас всех, всех, всех прошу. В конце концов, у меня муж не ходит сюда, но он говорит, ты мне напиши, что надо читать. Он не знает молитвы. Я ему дала он читает. Моя свекровь, это продукт Советского Союза, многое не помнит, болезнь Альцгеймера. И она говорит, ты мне тоже напиши вот эти вот молитвы. Вот представьте себе, мои совершенно неверующие родственники это делают. Пожалуйста, и своих родственников попросите, просто попросите за нашу Украину. Это сработает.